снова мне хочется привести и эти кадры я бы хотела, чтобы увидели зрители наши. Дело в том, что ко мне обратилась одна доктор, вот у нее началось уже кровохарканье, и тяжело ей было говорить, температурная реакция вот, ей сказали, что нужно оперироваться, удалить там часть легкого, но причины нет. Я говорю, ну где? Вот она приходит ко мне и говорит, ну скажите, ну где я могла? Вот начинается степ by степ Скажите, что-то новое вы купили, что-то старое у вас появилось? Да. Я, говорит, привезла вещи, которые остались в частном доме. Родители ушли, три года там стояли эти вещи, но они очень хорошие, эти вещи, практически новые. Ну и там несколько комнат, и вот мы в каждой из комнат определили, что там, какой вид находится этих грибов. Абсолютно во всех комнатах, включая детскую, ванную, кухню. И тот же вид грибов находился у нее в мокроте. И вот мальчишка, который у нас был, которого вынесли в Паги, он, по-моему, был, ему лет 7, наверное, было, ну, буквально умирающий ребенок, его на руках уже мама вынесла, не знаю, как они к нам попали, вот, и мы тоже э, брали маски у него. Э, слюны, торкальные хирурги сказали только оперировать, и мы выделили грибы, определили, это были аспергилы, несколько, два вида, но у вначале таракальный хирург не поверил в это, но подтвердили по крови в клинике доктора Рёдера в Германии, и они пролечили соответствующим образом. Ну, во всяком случае, мы наблюдаем, если он нас слышит, наверное, уже лет пять, прекрасный мальчик, никаких проблем нет. Ну, таких случаев у нас много.